Да, дякую за доставку. А теперь иди сюда. И у меня питание одно, бля. Ты какого хера, во-первых, воруешь мою доставку, во-вторых, что ты ко мне привязался, я не понимаю. Я тебя один раз покормил, что теперь, блядь, должен всегда кормить тебя или что? Дядь, ну пожалуйста, один разочек. Дал бы сейчас леща, блин, повезло тебе, что я слишком добрый. Заходи. Всім привіт! Ви на каналі Ванческа Байрактар і сьогодні у нас челендж. Челендж по поеданию бургерів. Бургери будуть мразотні всякою, всячиною. А хто програє, ми будемо їсти, до речі, їх на швидкість. Хто програє, його чекає покарання. А яке? Поставте на паузу і напишіть. Погнали! Ну что, вы готовы? Я нет. <laughs> Итак, напоминаю, смотрите, у нас сегодня будет на скорость поедание гамбургер, чизбургеров. Э, первый с горчицей, максимально жесткий. Второй с нутеллой. Э, третий с имбирем васаби. Четвертый с морожеными, пятый вымоченный в пиво. Как <laughs> это ну, я не знаю. У меня уже в середине, блядь, трошечки, вот так вот. У нас уже приготовлен тазик, на всякий случай, но я надеюсь он нам не понадобится. Сейчас мы разыграем кто будет есть первый. Э, условия какие? Если кушает Ваня, я засекаю ему таймер и он его не видит, за сколько он это сделает. Потом наоборот. Я потом, да. А сейчас узнать, кто первый нас будет жрать всю движуху, блядь. Давай. Давай. Раз, два, три. Сюда. сюда есть! Я знал, что это хуйня будет. Я только знал, что всегда проигрышная. Ну что, а то? Нет. Но это очень жестко. Я беру тогда свою воду, сразу ее открываю. Буду ставить ее сюда на пол. Ой, блядь. Ну, Но... скажешь. Раз. Давай, подожди. До рота доторкаешься, я включаю. Хорошо. Ну что, погнали, е... рот. Фух. Кто за меня болевая, тримаем у кулачки. Поехали. Ну как, горчичка. Нормально? Первый хорошо идет. Плакать не хочется? Mm -mm. У меня что-то рот устал. <laughs> Ты, наверное, все меньше тренировался. Не, ну завши все приятно. Ты вообще як любишь восстановить? Угу. Бля, заебись. Ну, нормально идешь. За три укуса, клав. За три укуса вклав просто, блядь, цього. чизбургера гамбургера, блядь. п твою мать. Следующий. Ще чотири осталось. Ще чотири, народ, 4. С нутелкою. С нутелкою. Сладеньким, сладеньким надо горчичку закусить. Yeah. Mm. Я Макдональдс, позвони мені. Взагалі я по-сладкому. Я посладкому. Ну, я не знаю, mm. <laughs> чи спасе мене це взагалі, чи ні. Тут є два сладких бургера. Це з нутела і з мороженком, так що я, ну, дивіться, ви мачує. Ты, ты он старается, короче, за 4-3 укуса. Я наверное... не Просто в топку закидай. Привет. Не занимайтесь хуй, ребята. Не повторяйте это дома. Хорошо. Водичка, мать. Так, третий бургер у нас с васаби, да? И имбирь васаби. Имбирь васаби. Такие, решили сушики такие сделать легкие, бля. Легкие, легкие сушики, бля. Если бы Макдональдс придумали в Китае. Ай да. Раз, есть. Ох ха ха васаби? Васаби. А он такие смачный вкус сделал. А вот это остро. Горчица что-то мецна была, не мецна. Фу. Два. Другой укусик пошел. Виталь времени не знает. Я про себя считаю. І раз, і два. Як бабушка коли лягала спати, казала овечок считай. Третій уже складніше пішов чи ні? Пока нормально. Дуже неприємно. Острое дуже. Просто неприємно, Как будто бы тебя кинули на бабках. Так, сейчас ты да, с мороженком закушаешь, вообще до да, четко. Сейчас погода такая жаркая. Как раз с холодненьким мороженком. Бля, Хочу освежиться, воду не разбил. А, все, продавили. Так четвертый пошел, четвертый с мороженка. А він накинувся як чисто побачив молоденьку пісечку, а ти чого він ви чули цей звук? Молодець ха ха такий. Він хватку не тіряє, бля, стоїть. А тут ригануть З Сморожена. Він з бананом і полуницею, йшов. Тазик? Ні, він ще вимачує нормально. давай, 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 Стрэнди, чуть-чуть осталось. Еще один, самый вкусный с пивом. Один раз в жизни я кушал с пивом чизбургер. Нечаянно залил пьяный. И нечаянно съел. Не, ну это ужас. С мороженым ужас? Это прям капец. Нет. Это самый ужасный? Че самый это, ужасный? С пивом? Это бред. Потом скажешь в конце, какие самые ужасные. Так, ну сам. А потом ты сам попробуешь. Пи... фу. С пивчиком. Последний бургер пошел. Последний. Как будто бы вынесли что-то бомжу пропавшее. Я не знаю. А чем чем пахнет? Мусоркой пахнет. Что он Натуреку из деда, маки мы С Снову mm. рубашку изасмолцованную. <рис> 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 это. <рис> Я больше всего не люблю что-то пережеванное, это просто. Хоть бы не режут, пожалуйста. На тазик есть, если что. О, да, мороженка как чуть попробовал. Да-да, За, закушу, если что. Чуть не пошло. Давай, давай, чуть-чуть осталось, там пол бургера всего осталось. Все, уже мозг не могу обманывать. Оно бродит, как квас. <реш> Не держи в себе. Не держи эту эмоцию в себе, блядь. <плес> <плес> Не, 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 не вздумай. Ты вдохни просто глубоко. Вот, когда хочешь, вот так сделай просто. Давай, еще два кус, два кус делаем, делаем два кус. <laughs> Странная отрыжка. <laughs> <laughs> Мне сейчас вообще будет не смешно, нахуй, чувствую. Давай, чуть-чуть осталось. Два, два раза. Два разочка. У него аж руки трусятся уже. Все куска. Не, самый омерзительный, наверное. Я думаю, самый омерзительный это именно с испылом. Это просто. Твои впечатления. Сюрстрминг отдыхает просто. Ну да, ты, ты ведь ты, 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 Он прям, а -а -а -а! куда его спрятать? Вот так вот надо, вот так, чтобы он до неба не дотрагивался, понял? Давай, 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 ты и я. Только показываешь пустые рот, я ставлю сразу стоп на таймер. Будь здоров. <laughs> я не глотаю, я просто жую. А глотай. Там, ну, засталось, давай, глотай. А ты глотай, Дима. Все. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Все? Покажи рот. На камеру я оставлю стоп. Я это сделал. Ну а теперь предоставим возможность Ване насладиться данным мероприятием. Все так само. Я только бургер до рота, ставит таймер. А вы пока напишите, смогу я это сделать или нет. Поставьте на паузу и напишите, за сколько часу я смогу это сделать. Я не знаю, за сколько я съел. И не знаю, сможет ли Ваня это сделать, но это максимально ужасно мерзко. Я готов стартовать. Удачи тебе, пожалуйста. Наслаждайся вкусовой гаммой, палитрой, которую ты увидишь. Я буду стараться не смотреть туда, бо я могу Поехал. фигануть еще. Ммм, вкусненько. А с горчицей вкусно, если я горчицу люблю. Надеюсь, я на последнем тот самый буду говорить. Ну, в принципе, я думаю, что самый местный с мороженым. Сейчас у меня Я как будто бы во времени переместился и как будто бы это я говорю. Да, неплохо, первый классно. Фух, что же его ожидает? Так, у нас мутялка. Достаточно неплохо. Ммм. Ну, туго. Я стараюсь его никак не провоцировать, потому что то, что я пережил, я понимаю, что ему еще предстоит, поэтому пусть кайфует пацан. А я пытаюсь этот рвотный рефлекс держать у себя внутри. Так, у нас васаби с имбирем. Можна отак от витерти пальці, кстати. Удобний хліб! Хто не знав, можна витирати, блядь. Чисто. Я б говорив, що з васабі було прям, ну, явко. Я бачив, що він аж воплохило йому. Посмотрим, наскільки ви любите васабі. Что, Прям так. Не только в уколоть а и в других местах. Надо запыть, да. Ну, я не знаю своего времени, но мне кажется, ты очень быстро и уверенно идешь. Пока да. мы не спотрем. Да, а снега там тали. Да. Да. Чис чисто на локал, бля. Проверочный титул. Да. Я заинтересован выиграть, потому что еще будет наказание, кто проиграет. Мороженое, хотя бы не дуже. Сказал, что оно не дуже вкусно. Ну, похуй. Смачного спасибо. Сейчас оно должно подойти до тебя. Вот писто мороженого. Нотки открыть должны. Ага. Вот Мороженым. Так нравится просто чисто. Я не знаю. Я бы тебе сказал, давай с мороженым. Хотя у меня самого такая идея была. Ну, ты сам захотел такое именно мороженое. Mm -hmm. Вкус... Надо было чисто белое. Вкусненькое, это. сладенькое. Mm -hmm. yeah. Сахарочка. Тут котлета холодная уже. Ну, ничего страшного. Mm -hmm. Да всего лишь один остался. Смотри, ты как бодренько, живенько идешь. В принципе, мне кажется, что Ваня быстрее меня это сделает. О! Только рыгай не в мою сторону, хорошо? Пожалуйста. Смачного. Тетя мразь. Я понял, что капа чуть не убыло, блядь. Я тебе прям руку пожму, если ты нормально его ебал. Но если бы ты первым нас по эту хавал, то вообще нормально было. Вот, вот просто, мне кажется, вот это послевкусие всего. Это... Никто, никто не пробует это. А нормально тебе идет, смотри. А, че это? Я пробовал хлеб. Фу -фу. Хлеб с э, дженом. Тут тоже такая себе удовольствие. Такое ощущение, что ты много в твоём проебывать а на собираемся Ее самое сложное, что шо... переживать эту сопрежденность. Оно уже пережевано. Да? <связать> угу. О, Дети попал там. Перебыв просто запах. <связать> на туре после вкуса это капец ну кстати ты хитрость одну сделал нажимаю стоп И я вот на принципе не хотел воду пить пока не дожую понял но ну, я типа водой бы кинул Уже, уже путі відходу, відходу смотрю. Так Ну що я зробив це. Не знаю за скільки часу, бо зараз ходжу особливого від бургера. Зараз ми моїм руки і вскриваємо результати. А ви вже знаєте, хто победитель. Я дуже красивий знаю. Вот, мы сейчас узнаем, кто же победил. Mm -hmm. Вы готовы? Ну что? <laughs> сейчас мы узнаем, кто проиграл. И для проигравшего у нас есть наказание. Поехали. Це час Это ванинг, час Кэпа. Это Ванин час. А тепер давай узнаємо ми. Я не знаю, ну я старался. ну Ваня это как будто бы он всю жизнь этой хуй питався. А залетело йому вообще, как за милую д. 7.26 у мене і 10.34 в кепа. Ну. Есть! А тепер ви зараз дізнаєтесь що його чекає? Ну що, молодіж? Готовим! Мой папа Какула, и сейчас я буду получать за то, что был медленнее, чем Иван. Чтобы учился всю жизнь жрать эту хуйню. Ты будешь сам это делать? Нет, делать. Папа трусит. Нормально. Всем пока. Разверни Разорничьи голову. О. Давай. Так вообще, что ты еще кулаком приложил, блядь. Ты просто не бачишь, что за детей берут? Поехали, Расскань. <sumbulls> Não! Volte <cam> <f egularas> <İnsan> uhh <ga missan Holiday> para a câmera. Pessoal, isso tão Шість, так, ще чотири. Може в другу сторону давай повернеш туди голову, а я буду з цієї сторони. Давай. Це можна і брить після цього сразу. Сім. давай в последний! Что я вам скажу, молодежь? Хорошо поиграли, не повезло выиграть, но в следующий раз я его отомщу, отомщу, Отомжу. Молодежь, кто все фигня Це просто ігри. Саме головне, не повтуйтесь кінню вдома. Лайкосик, прожміть, обов'язково підписочка і ваш коментар. І напишіть, яку ви хотіли б щоб ми спробували. Поїли, да. Не, не повторяйте це вдома, просто наслаждайтесь і кайфуйте на нашому каналі. Підписочка, лайк і до нових зустрічей. <гум>